Как я писал стихи. Иду я как-то по пионерлагерю и в такт напеваю, что попало. Замечаю, получается в рифму. Вот, думаю, новость. Талант у меня открылся. Побежал я к редактору стенгазеты. Женька, редактор, пришел в восторг. Замечательно, что ты стал поэтом. Пиши и не зазнавайся. Я написал стихотворение о солнце. Льется солнце, луч на голову мне. Эх, хорошо, моей голове. Сегодня с утра идет дождь, сказал Женька. А ты пишешь о солнце. Поднимется смех и все такое разное. Напиши о дожде. Мол, не беда, что дождь. Мы все равно бодры и все такое. Стал я писать о дожде. Правда, долго не получалось. Но, наконец, получилось. Льется дождь на голову мне. Эх, хорошо моей голове. Не везет тебе, говорит Женька. Дождь-то кончился, вот и беда. И солнце пока не показалось. Сел я писать о средней погоде. Тоже сразу не выходило. А потом вышло. Ничто не льется на голову мне, эх, хорошо моей голове. Женька, редактор, мне говорит, смотри, вон солнце опять показалось. Тогда я сразу понял, в чем дело, и на другой день принес такое стихотворение. Льется солнце луч на голову мне, льется дождь на голову мне, ничто не льется на голову мне, эх, хорошо. Моей голове.